Добрый день, меня зовут Рулькевич Татьяна Евгеньевна, я врач-педиатр, гастроэнтеролог, нутрициолог. Мы продолжаем изучение модуля на тему длительного кашля у детей. На основании своего опыта работы я выделила 14 основных причин возможного длительного кашля у детей. Сегодня у нас третий день вебинара, значит, третья причина. Это причина, связанная с болезнями сердца. На первом дне вебинара мы разобрали такую причину, как длительный кашель в связи с заболеваниями органов. На втором дне мы разобрали длительный кашель в связи с гастроэзофагальной рефлюксной болезнью. И сегодня третий день. Приступим. Итак, может ли быть кашель от сердца? Да. Потому что при сердечных патологиях может нарушаться синхронная работа желудочка в сердце. Правый активно наполняет кровью ткани легких, а левый откачивает ее медленнее. Это провоцирует ухудшение кровообращения и повышение давления в легких, что вызывает гипоксию. Больному постоянно хочется откашляться и вдохнуть больше воздуха. При этом чаще всего кашель имеет сухой характер. В таких случаях говорят о сердечном кашле. Как возникает кашель при болезнях сердца? Слабая работа левого желудочка и происходящие в нем патологические процессы – вот главные причины сердечного кашля. В данном случае говорят о левожелудочковой недостаточности. Она приводит к ухудшению кровообращения в легочных артериях, склерозу мелких сосудов, повышению давления в легких. Их тканей не хватает кислорода. Именно поэтому больной испытывает одышку и задыхается. В свою очередь, проблемы в легочном круге кровообращения усугубляют состояние сердечной мышцы. Одним из симптомов кашля при сердечной недостаточности является кровохарканье. Это явление также имеет свою причину, так как объем крови в легких превышает нормальный показатель. Ее излишки скапливаются и при кашле выходят из бронхов. Ведь кашель – это естественная реакция организма, когда легкие, бронхи, альвеолы переполняют жидкость или в них попадает инородное тело. Сердечный кашель практически всегда проявляет себя в моменты, когда больной подвергается физическим нагрузкам. Однако, при достаточно тяжелых нарушениях работы сердца пациенту, чтобы начать задыхаться от кашля, достаточно принять положение лежа. При этом избыток жидкости начинает интенсивно заполнять легкие, вызывая раздражение и непрерывный кашель. Какие заболевания сопровождают сердечный кашель? Это сердечная недостаточность, ишемическая болезнь сердца, аритмии, кардиопатия, гипертония, велика вероятность его возникновения при проблемах в работе клапанов сердца, сердечных пороках. Часто сердечный кашель наблюдается у пациентов, переживших инфаркт. Кашель при сердечной недостаточности. Сердечная недостаточность – это чрезвычайно распространенное заболевание, связанное с застоем крови из-за нарушений ее циркуляции в крупных сосудах. У большинства пациентов данная патология сопровождается одышкой и кашлем, имеющим описание выше происхождения. Характер кашля может быть разным – приступообразным и сухим, изнуряющим и громким, раздражающий сухой, резкий и короткий. Сердечный кашель может постоянно беспокоить людей с хронической сердечной недостаточностью. Он возникает в момент физических или эмоциональных нагрузок и обычно характеризуется как сухой и отрывистый. При острой сердечной недостаточности кашель может начаться с одышки в ночное время, которая переходит в удушье из-за переполнения легких жидкостью. При дыхании легкие начинают издавать клокочущие звуки. Больной может кашлять с выделением кровавой пенистой мокроты из-за быстрого увеличения ее объема в легких. Симптомы сердечного кашля. Чаще всего у больных на ранних стадиях развития патологии сердца
Настораживает сухой кашель, который длится продолжительное время и не связан с простудой. Боль в сердце при кашле – явный признак проблем в работе этого органа и сигнал о необходимости начать лечение. Впоследствии приступы кашля начинают одолевать пациента даже при минимальных физических нагрузках и в ночное время, зачастую сопровождаясь выделением пенистой мокроты со следами крови. Именно поэтому многие сердечники спят сидя. Среди других распространенных симптомов встречается учащение сердечного ритма, слабость и потеря сознания, нехватка воздуха, набухание вен на шее, слышимое на расстоянии клокотание в легких. Как уже сказано, сердечный кашель практически всегда сопровождает одышка. В отличие от бронхита, при сердечном кашле редко выделяется мокрота. Также он разнится с кашлем курильщика, имеющим лающий характер. Симптомы сердечного кашля у ребенка. Появление у ребенка в ночное время кашля, сопровождающегося указанными выше симптомами, должно насторожить родителей. Нередко этот симптом указывает на врожденный порок сердца, а выраженность кашля – на степени поражения сердечных тканей. Дети также испытывают боли в области сердца при кашле, могут задыхаться и вести себя крайне возбужденно. Общие сведения о пороках сердца у детей. Порок сердца – это нарушение анатомического строения стенок или клапанов сердца, а также кровеносных сосудов, которые входят или выходят из него. Нарушается сердечная функция и гемодинамика во всей кровеносной системе. В зависимости от причин развития бывают врожденные и приобретенные пороки. Считается, что врожденным появляется в период первых недель беременности во время начальной закладки будущей жизни. Достоверно причины развития пороков не изучены, однако предрасполагают к ним генетические заболевания, сахарный диабет у беременной, вредные привычки у будущей мамы, инфекции, прием запрещенных для беременной лекарств, фенилкетонурия у будущей мамы. Однако не всегда порок сердца развивается с рождения. Он может проявиться как осложнение перенесенных в детстве заболеваний, например, ревматизм, грипп, ангина, в тяжелых формах. Такое нарушение называется приобретенный порок сердца. Степени порока сердца у ребенка. В зависимости от выраженности симптомов порока сердца бывают 4 степени. Первая степень. Работа сердца от нормы отклоняется незначительно. Вторая степень. Симптомы болезни проявляются, их могут заметить родители. Третья степень. Кроме специфических симптомов появляются нарушения в работе нервной системы, так называемый недостаток кислорода для головного мозга. Четвертая степень. Угнетается дыхательная, сердечная деятельность. Такие изменения могут привести к гибели ребенка. Виды пороков сердца. Стеноз – это сужение клапанного отверстия, что вызывает затруднение тока крови. Недостаточность – это неспособность створок плотно закрываться. У детей со стенозом клапана со временем развивается его недостаточность. Это называется комбинированный порок сердца. Септальное нарушение – это состояние, при котором нарушена перегородка между сердечными камерами. Может быть нарушена предсердная перегородка и межжелудочковая. Эти изменения находят у 2 из 1000 новорожденных. Также видом порока сердца считается картация аорта, стеноз клапана легочного ствола, транспозиция магистральных сосудов и тетрада Фало. Тетрада Фало – это самая тяжелая форма. Она состоит из 4 нарушений одновременно. Это отверстие между левым и правым желудочком, легочный стеноз, то есть сужение легочного ствола, увеличение правого желудочка, смещение аорты, выход из сердца аорты в нетипичном месте. Симптомы пороков сердца у новорожденных и детей. Обычно патология обнаруживается еще в неонатальном, в первые дни жизни младенца.
Это цианоз, то есть посинение или серость кожных покровов. Тахипноэ – это учащенное поверхностное дыхание. Расширение ноздрей на вдохе. Кряхтение на вдохе. Отеки ног, живота и личика. Нарушение дыхания при кормлении. При менее тяжелой форме появляется в подрастающем возрасте утомляемость при нагрузке, одышка, боль в области сердца при занятии спортом, отек рук, лодыжек, стоп. Чем раньше появляется клиника, тем тяжелее процесс. Независимо от того, есть ли у ребенка сердечная патология или нет, необходимо проходить регулярные медицинские обследования. Особенно важно записаться на прием к детскому врачу-кардиологу перед началом спортивных занятий. Есть нарушения, при которых сердечно-сосудистая система может компенсаторной силой справиться с ними. Заболевания остаются годами незамеченными. При занятии спортом нагрузки на сердечно-сосудистую систему многократно возрастают. Компенсаторных механизмов в таком режиме часто не хватает, что проявляется головокружением, потерей сознания, а может вызывать угрожающее жизни ребенка состояние. Это не означает, что категорически противопоказаны занятия спортом. Вид спорта и нагрузки должен определить врач. Если же у ребенка диагностирован порок сердца, врачебный контроль при занятиях спортом обязателен. Необходим диспансерный осмотр врачом, детским кардиологом, педиатром, кардиохирургом. Диагностика пороков сердца у детей. При первичном осмотре педиатр, неонатолог или детский кардиолог проводит осмотр, аускультацию возможных шумов сердца. Проверяется наличие отечности, одышки, нарушения ритма сердца, проблемы с физическим или интеллектуальным развитием. По результатам осмотра решается вопрос о необходимом обследовании. Эхокардиография сердца объединяет в себе УЗИ сердца и кардиограмму. Метод определяет ритмограмму и структурные изменения в сердце. ЭХКГ – это очень информативный метод. Рентгенология показывает реальные размеры сердца, его камер и соотношение органа с размерами грудной клетки. Коронарография через вены или артерии на руке, паху или шее, только через вену, вводят катетер, который достигает сердца. Затем по нему пропускают контрастное вещество. Этот метод определяет сократительную функцию сердца. Итак, мы разобрали в общих чертах третью возможную причину длительного кашля у ребятишек. Желаю всем быть здоровыми, с каждым днем себя чувствовать лучше, как эмоционально, так и физически. Хороших выходных, всего доброго, до свидания.